прошлого ивента я, по крайней мере, решил поработать над ошибками, потому что пригласил несколько друзей из технологической тусовки, они ушли с половины, даже с третьей мероприятия, написали мне смс там нет будущего. Потом мы долго с ними обсуждали, почему нет будущего, они говорят, друзья, вы пригласили людей, записывайте на бумажках, поставили трибуну, дали советский микрофон, и, как бы, ну, какое здесь будущее? Поэтому сейчас буду говорить более конкретно. Самое, самый распространенный вопрос, два вопроса, которые мы слышали за последние годы, это как конкретно это будет реализовано в физической реальности, это будущее, вот что, как оно будет работать, как мы будем соприкасаться. И второе, как это сделать, как воплотить, как, как имплементировать это будущее. Выиграть выборы, либо, либо образовывать людей сто лет, либо сделать революцию или еще какие-то способы. Сегодня мы попытаемся ответить на первые два вопроса. и затронем третий вопрос. Владимир Африканович... А, точнее, три вопроса и затронем четвертый вопрос. Владимир Африканович сказал, о... ну, как бы сказал, я попытаюсь это все визуализировать, чтобы подытожить, и мы по логике обсуждения дальше продвигать. Значит, две свободы свобода самоопределения и свобода возможностей, то есть в философии то, что называется позитивная-негативная свобода, открытые двери и способность зайти в какую-то дверь, даже вас зайти в эту дверь, наличие перспективы расширения свободы, чтобы эта свобода была не просто в мимолетном состоянии сегодняшнего дня, а чтобы люди и каждый видел, что будет все больше и лучше свободы. Ну и безопасность как базовое условие того, чтобы пользоваться этой свободой и пользоваться перспективой. Значит, возникает второй вопрос. Хорошо, общие основания определили. Свобода – супер. Очень абстрактная и заманчивая цель. Как должны быть устроены институты или системы организации жизни для того, чтобы эта свобода расширялась и присутствовала у людей? на более на низкий уровень абстракции, принципы или требования, скажем так, к техническому заданию на создание новых институтов или новых форм организации. В ходе нашей дискуссии двухмесячных уже мы пришли к выводу, что эти 10 принципов организации совместности как-то покрывают или обеспечивают эту обеспечение этих оснований, то есть свобод. Здесь я нарисую маленький такой, чтобы было понятно, хартия а, изначально создавалась не как структура или там, движение, которое будет диктовать одну единственно правильную картину будущего, а как возможность объединить видение разных групп. Поэтому в основаниях положены самые общие, скажем так, привлекательные, заманчивые принципы. Да, запас где-то здесь еще есть другие основания люди, их предпочтения скажем так или то что их, э, делает их жизнь э, выделяет их жизнь смыслом вот, смысл один смысл два таких есть много но мы предполагаем что есть возможность построить такую институциональную модель вот здесь институты какие-то связи которая... подожди. Мешаем, ну, Мы считаем, что возможно построить такую институциональную модель, которая бы не противоречила другим основаниям и при этом удовлетворяла тем основаниям, которые я озвучил. Такая институциональная модель, по-нашему, должна соответствовать следующим принципам. Владимир Викторович вкратце коснулся их, поэтому все уже прочитали. Теперь, чтобы не тратить время, Давайте перейдем к тому, вот, к этому самому интересному вопросу о контурах этой новой институциональной модели. Значит, как уже было сказано, в основе всего — договорные отношения. То есть все, что можно урегулировать в ну, взаимных транзакциях, договоренностях между людьми, сообществами, и сообществ и так дальше, должно быть урегулировано именно там. Как пример, это сейчас с популярного и трендового частное пенсионное обеспечение, страховая медицина, частные охранные структуры и так далее. Понятно, что можно спорить о форме собственности, корпоративные это сервисы, либо это кооперативы, либо это еще какие-то общества дарения. Это сейчас не имеет значения, важно то, что люди сами договариваются, выстраивают формат взаимодействия, чтобы решать свои потребности, под проблемы, есть некий общественный договор. Это вот те базовые принципы, которые не удовлетворяются сообществом, рынком, договорными отношениями и должны администрироваться, ну, должны в том смысле, что иначе просто невозможно физически на данном этапе технологического развития. Понятно, что с изменением мыслей, технологий, цивилизации, это так дальше часть этих общих административных механизмов будет все больше отдаваться на откуп договорным отношениям, процедурам, сервисам, вне как бы системы администрирования. Мы предполагаем, что должно существовать место, как мы это называем. В старой терминологии это органы были, институции, мы говорим это место. А стратегический форум будущего, назовем его словом. То есть это место, где по специальным процедурам, с помощью определенной модерации механизмов вся мозаичность позиции относительно будущего, относительно общих интересов или идей согласовывается и превращается в видение будущего. Некое согласованное видение будущего. Помимо этого, вот у нас да? Помимо этого существует Места или структуры, так, которые занимаются с одной стороны менеджментом внедрения этого видения будущего или администрированием, и, с другой стороны разрешением споров или конфликтов, или, как мы говорим, исключений, которые возникают в ходе а, имплементации будущего. Значит, для того чтобы общее видение, согласованное будущего, превратилось в физическую реальность, должны существовать или места, где это видение или стратегия превращается в набор конкретных проектов, опирающихся на ресурсы, на логистику, на э, исполнителей, так, на планы и так дальше, и все прочее. Такие офисы сейчас в развитых странах отлично работают. В частности, в наиболее развито, наверное, в военной сфере, на Западе, в США, э, когда в формате открытых open-office, так называемых, open-space ну, или еще каких-либо других форматов, специалисты разных направлений могут стратегию преобразовать в конкретный набор инструкций, проектов, планов и так далее. Все эти скажем, проекты поступают неким. Не важно, причем кому, важно то, чтобы была квалификация и четко прописанный KPI. Ну, то есть параметры по э, э, очередной и параметры, по которым можно контролировать воплощение этих проектов, что является задачей правильного значит Теперь возникает вопрос, что делает директория и как это все становится независимым от узурпации, э, скажем, прозрачным и так далее счастью, современные технологии все больше позволяют сделать работу институций и органов есть Уже сейчас открытые данные системы электронного управления, электронной демократии стали данностью в разных странах, ну и в Украине потихоньку. Попробуем надежды полагаются на по технологию блокчейн, и, наверное, мы увидим в скором будущем какие-то модификации технологии блокчейн. Поэтому в нашей терминологии мы назвали это экраном специально, чтобы не сводить все в какой-то конкретной технологии или формату. Под экраном мы подразумеваем некую информационную систему, которая отображает состояние дел в каждой составляющей вот этого общего да, механизма администрирования. Она доступна а, всем участникам общественного договора для... Для об, обозрение ситуации. То есть она ну, да, сквозное, сквозное, сквозная проекция всех процессов на экран. Дальше э, возникает вопрос, что, что происходит, когда люди фиксируют проблемы на этом экране. Старая модель нынешняя нынешней модели. Это решалось э, с помощью голосования на следующих выборах, когда люди, которые удовлетворяли население, переизбирались, якобы переизбирались в, э, на выборы. Ну и судебная система. В данном случае мы предлагаем два формата. Да, та же судебная система, но о ней мы поговорим потом, о том, как она устроена. И механизмы славно, славной и известной прямой демократии формате. формате лета, отзывов и всяких прочих штук. Теперь принципиальное отличие предложенного от существующего. Как вы заметили, Суд так называемая директория у нас избирается, в нашей модели предлагается избирать, формировать их состав по механизму ценза и жребия. Механизм ценза отлично используется корпорациями для хантинга персонала. Есть определенные характеристики, способы проверки, система критериев индикаторов с помощью которой формируется пол прецедентов на те или иные позиции. Второй вопрос. Как обеспечить нейтральность этих людей? Как уберечь систему от э, наследственной передачи, скажем так, договоренности, договорников. И здесь ничего лучше я не придумал, начиная еще с античности как э, механизм жрения. В общем, называют random, все знают, что все программисты знают, что э, random это универсальный способ придать непредсказуемость процессу. Так вот здесь, прошу заметить, рандом, жребий идет не из всей массы желающих, а из тех, кто прошел без рядом. Таким образом, ни в суде, ни в любом другом месте, от которых зависит воплощение, реализация той или иной политики или проектов, не может сформироваться исторически устоявшиеся наследственности договоренности. Каждый, каждый момент времени, либо из-за действий на, населения по поводу прямой демократии, да, либо просто из-за такта, очередного такта обновления э, персонального состава вылетают определенные звенья этой системы. И договоренности не могут, не могут устояться. Даже если вы, это те, кто разбирается в блокчейне, знают, что э, надежность этой системы построена на, именно на том, что невозможно сфальсифицировать больше содержится информацию. Также здесь. Вы не сможете узерпировать дай там. Э, и второе, второе, второе принципиальное отличие. Все в договорах. Только то, что нельзя урегулировать в договорах, администрируется общими механизмами. Третье принципиальное отличие это наличие сквозного экрана, который пронизывает систему процесса. процессы. Четвертое это наличие механизма прямого воздействия прямой демократии. Пятое отличие – отличия, это наличие места, где согласуются интересы и видение будущего всех участников общественного договора. Для того, чтобы все удалось, нам нужно конкретизировать эти критерии, индикаторы цензов, процедуры, по которым работают все эти системы, причем они должны быть автоматизированы. Понимаете, человеческий фактор максимально устраняется из процессов, только тогда они становятся надежными. Ну и детализировать структуры и функции тех абстрактных институтов, институтов, которые были на предыдущей схеме. Как работает суд, какие его функции, как работает директория, какие есть отделы в этом проектном офисе и так дальше. Это отдельная, отдельный пост работы в будущем. Хочу обратить внимание, что на схеме нету Верховной Рады, нету выборов, нету партий. Эта схема не предполагает всех этих. Вот в, в этой схеме, <связь> по моему видению, есть две ключевых ошибки, которые допустили россияне и европейцы. Первое. Россияне попали в институциональные ловушки. Почему? Не нет. Понимая... Нет. Вопрос на понимание. Э, э, да, Тогда я вот задайте вопрос, я чего вы не поняли. Я не. Ничего не вы поняли. или это отвердевшая привычка, или это, например, институт семьи. Я, я специально разделил понятие институты и институции под институтами. Я, конечно же, понимаю некую отвердевшую, говорите, привычку, то есть правила формальные и неформальные, которые взаимодействуют. Ну, не обязательно тысячелетиями, некоторые институты формируются очень быстро и искусственно. Есть мировой опыт. Под институциями я имею в виду конкретные органы с сотрудниками, с регламентами, распорядками. Формальное, формальное, как бы, ну, фронт-офис института. Это принципиальная схема, а не то, что завтра будет э, включено рубильник. Не, не, я отвечу. Вопрос. Это, э, это как бы писать, э, там было написано, это контуры. Э, и вот эта область общественного договора, она может быть разной, разной ширины. То есть на данный момент может быть только несколько маленьких общественных процессов, которые могут урегулироваться в рамках договоров, а все остальное администрироваться в рамках какой-то институции или системы институций. Но в будущем...